Привет всем! Добро пожаловать обратно на канал. В сегодняшнем видео я покажу вам последние рабочие коды для RABLOX 9.9 Nights in the Forest после нового обновления. Если вы хотите получить бесплатные награды, такие как монеты, алмазы и другие специальные внутриигровые предметы, обязательно посмотрите это видео до конца. Эти коды доступны только в течение ограниченного времени, поэтому активируйте их как можно скорее, пока они не истекли. Я также покажу вам, как активировать коды шаг за шагом, так что если вы новичок в игре, не волнуйтесь, и есть кое-что особенное в сегодняшнем видео. Где-то в этом видео скрыт секретный код, только те, кто внимательно посмотрит до конца, найдут его и получат дополнительные награды. Итак, не теряя больше времени, давайте посмотрим на все последние активные коды один за другим.